Привет, Тигран! Рад, вас рад вас. тебя видеть. Расскажи, пожалуйста, как давно являешься партнером компании Greenfoot Global и почему тебе нравится этот бизнес, какие видишь для себя перспективы? Я на этом компании вот, 22 числа будет год, компания Greenfoot Global. Мне нравится эта компания, потому угу. что есть большие перспективы, тут если правильно работать, правильно представить то можно mm. хороший денежку то есть если по системе идти по, по шагам системе, по идти по да, систему по шагам система mm -hmm. до четырех здесь есть хорошие перспективы хорошие деньги понятно так а что привлекло самого тебя в этом бизнесе? потому что сейчас много предложений и в интернете и вообще всего полно мне сам вот эта продукция мне самому нравится, потому mm -hmm. что мы очищаем экологию, Экология, когда очищаем, это да, значит очень хорошо. Можно машину заводить, даже гаражи, двери закрывать и уснуть. И ничего не происходит. То есть значит. здоровый. Здоровье, здоровье, mm -hmm. да, очень хорошо. Чистый выкуп автомобиля. А, чтобы... А, ты же чем-то занимался до этого наверняка. Или есть какой-то еще я, бизнес, да? Значит, у меня было, когда да, я... Занимался компанией Vision, uh -huh. это французские продукции тоже для здоровья. То есть был опыт сетевого да, бизнеса, да? Да, есть опыт сетевого uh -huh. бизнеса. Я уже не из тех людей, сразу когда слышал в uh -huh. я сразу пошел в бизнес, это лидерский пакет. Uh -huh. Понятно. Ну и что ты порекомендуешь новичкам, те, кто вот только узнают о этом бизнесе? твоя рекомендация? Что им я, какой? я всем новичкам рекомендую сразу бизнес, пускай заходит лидерским пакетом, uh -huh. когда потом заходит, подписывает в сами деньги зарабатывает, uh -huh. потом уже выйдет там огромные суммы, Лидерский пакет это самое хорошее. Ну И, да, там больше преимуществ. Больше преимущества, Вместо 150 долларов, если получать будет 150 долларов, долларов, почему бы и нет. Ага. Поэтому я всем новичкам, кто ага. заходит в Понятно. Ну что, желаю тебе успехов, увидимся с тобой, расскажешь о своих результатах еще. Огромное спасибо. Успехов тебе. Обидеть.